Здравствуйте, уважаемые телезрители! Здравствуйте, любители народного творчества, гармонии, все те, кто любит передачу «Искры камина» на ОТВ. Мы знаем, что вы ждете наших программ, мы знаем, что вы ждете встречи с интересными людьми. И вот сегодня мы пригласили к нам в гости удивительных, интересных людей. Я с удовольствием представляю вам наших гостей, хороших друзей, красивых людей, семейный дуэт «Рассвет» Владимира и Елену Кривошеевых. Здравствуйте. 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 Владимир и Елена живут в Челябинске, живут в своем доме, работают на заводе. Около 40 лет. Около 40. Одна единственная запись в трудовой книжке. Да. После работы вы приходите домой, у вас же участок еще есть. Ну, конечно, хватает работы. А когда вы успеваете вот творить? Мне еще родители говорили, успевает тот, кто никуда не торопится. Надо любить свое дело, любить землю, тогда будешь на ней все успевать делать. Любить песни, тогда будешь успевать их писать и петь. Час летит кукушечка, и в домике бревенчатом, тот, что на краю села, часто прихожу, сдвинув занавесочку, сяду у окошечка, глядя вдаль бескрайнюю, тихо запою. Время, времечко, ты куда торопишься? Время, времечко, ну замедлительно. Так уж получается, маятник качается, стрелки непослушные все бегут вперед, стрелки непослушные все бегут вперед. Бабушка станет долгой алою, и к часам с кукушечкой тихо подойдет, тронет пальцем маятник, подмигнет кукушечке и с грустинкой легкою тихо запоет. Время, времечко, ты куда торопишься? Время, времечко, замедлительно. Так уж получается, маятник качается, стрелки непослушные все бегут вперед, стрелки непослушные все бегут вперед. Вспоминая бабушку, трону пальцем маятник, и с грустинкой легкою пропою им я. Время, времечко, ты куда торопишься? Время, времечко, ну замедлительно. Так уж получается, маятник качается, стрелки непослушные все бегут вперед, стрелки непослушные все бегут вперед.
вперед. Я помню нашу с вами встречу в городе Иваново в 2004 году на Всероссийском фестивале гармонистов, который проводил Геннадий Дмитриевич Заволокин. Да, мы приехали туда, это был первый наш всероссийский фестиваль, смотр. Мы просто были поражены таким количеством гармонистов. Только еще в гостиницу начали заселяться, а уже на лавочке и в номерах, и везде гармошки, и звучат. И засыпали под гармошку, и просыпались под гармошку. Да. Мы даже представить не могли, как вальс Штрауса домино. Домино на гармонии. Да. И это так звучит, это просто поражает, это валит наповал. А какие люди интересные. А какие люди интересные. У каждого своя судьба, свои рассказы. Кто с чего начинал, кто как играл, кто как научился. Кто-то держит гармошку наоборот даже. Вы выступали там, тоже приняли участие в конкурсной программе? Да, и выездные концерты были. Не только в самом Иваново. В программе фестиваля, и потом даже на гала-концерте выступали. Опять с тобой сидим вдвоем, мы вечером на лавочке. Смотрю на пальчики твои, поют под ними планочки. Опустит вечер занавес, туман по полю стелится. На небе месяц золотой для всех влюбленных светится. Ты мне сыграй, я спою, открою душу я свою. Любовь, как мотылек на свет, летит и ей преграды нет. Ты мне сыграй, я спою, открою душу я свою. Любовь, как мотылек на свет, летит и ей преграды нет. Погибло много мотыльков в горячем пламени любви. Но посмотри же на меня, в глаза хоть раз мои взгляни. Ты хочешь скрыть свою любовь, но только зря стараешься. Боишься мотылька обжечь, напрасно, милый, маешься. Ты мне сыграй, я спою, открою душу я свою. Любовь, как мотылек на свет, летит и ей преграды нет. Сидели долго в тишине, обнял тихонько за плечо. Слова волшебные сказал, и сердцу стало горячо. Уже домой пора идти, поют на зорьке петухи. А уходить я не хочу, на ушко я тебе шепчу. Ты мне сыграй, я спою, открою душу я свою. Любовь, как мотылек на свет, летит и ей преграды нет. Ты мне сыграй, я спою, открою душу я свою. Любовь, как мотылек на свет, летит и ей преграды нет. Вот прозвучала песня «Любовь как мотылек». А как у вас вот получилось? Вот как вы вместе познакомились? Первый фестиваль, когда был, я исполнял сольный номер на баяне, музыку, которую написал сам. И потом еще услышал, как Лена поет с подругой на два голоса, просто акапельно. Они спели, я был поражен тембром голоса, ее звучанием. Лена, а ты сразу влюбилась? Или присмотрелась сначала? Да она училась у моей мамы в классе. В него невозможно сразу не влюбиться. Даже мама моя, когда познакомили, она меня на кухню отвела и говорит: ох и хитрая ты, а симпатичный-то какой. А вы как-то свое творчество вот на работе, на заводе пропагандируете, где-то выступаете в каких-то концертах? Вот когда еще Виталий Абрамович вел передачу «Искры камина», и была передача на радио у него тоже,
по средам проходила утром. Да мы еще едем на работу, Еще а нам едем, уже звонят. Включайте, Да, вас там по радио. Вы же по радио там поете. Ага, посмотрят телевизор, тоже увидят. Мы первую смену дорабатываем, они во вторую идут. А сегодня опять слышали, а сегодня опять вас покажут. Говорят, что гордятся Да. нами, что работают И с вот нами. даже на последний одном заводе. случай, мы буквально вот на день рождения недавно выступали, 1 июля. Те, кто еще не знали, они пришли на праздник, увидели, обалдевшие стоят, глаза вот такие, и говорят: господи, в цехе все, ну как на одно лицо, спецовки, работа, там шум станков туда-сюда, а вот Костюм. На сцене это женщина костюмы. вышла в костюме, как спела, а этот неужели мужик играет, да, на баяне? Ну, У это нас же- сейчас много новых людей много новых пришло людей. на завод, поэтому еще, да, есть такие теперь люди, которые вот знакомятся с тем, что мы есть. Ну и предлагаю послушать вашу песню «Половиночка моя». И рабочие завода увидят, порадуются за вас, какие вы красивые, как хорошо поете. Послушаем? Хорошо. Если в жизни непорядок, если в жилах стынет кровь, есть проверенное средство, настоящая любовь. А любовь — две половинки, две судьбы в одну сплелись. Два колечка, два сердечка, поцелуй длиною в жизнь. Половинка, половинка, половиночка моя, ты иголочка, я нитка, куда ты, туда и я. Половинка, половинка, половиночка моя, ты иголочка, я нитка, куда ты, туда и я. Знаю, что закат ты любишь, но я наоборот. Мне рассвет всего дороже, когда солнышко встает. В остальном с тобой единой ночь дается не для сна. Половинка ночь как праздник, хватит счастья нам сполна. Половинка, половинка, половиночка моя, ты иголочка, я нитка, куда ты, туда и я. Половинка, половинка, половиночка моя, ты иголочка, я нитка, куда ты, туда и я. Пусть года летят, как птицы, серебрятся пусть виски. Со своей половинкой проживу я без тоски. Ты сыграй мне на гармошке, я тихонько пропою про любовь, про половинку, половиночку свою. Половинка, половинка, половиночка моя, ты иголочка, я нитка, куда ты, туда и я. Половинка, половинка, половиночка моя, ты иголочка, я нитка, куда ты, туда и я. Половинка, половинка, половиночка моя, ты иголочка, я нитка, куда ты, туда и я. Половинка, половинка, половиночка моя, ты иголочка, я нитка, куда ты, туда и я. А мне вот интересно, как рождается у вас новая песня? Тетрадочка в ящике лежит с карандашиком. И раньше Я видел эту приходилось... тетрадку. Да. Нотный стан набрасывать и вот так интервальчики от песни хотя бы набрасывать, чтобы она не улетела, не позабылась. Сейчас намного проще. Сейчас на телефоне диктофон. Раз напел фразочку, вторую напел фразочку. Потом из этих фразочек можно или сложить что-то, или наоборот убрать. Это здорово. А дома, конечно, уже, естественно, все это выложить на чистый лист бумаги, где-то подкорректировать. Вот у меня
рядышком главный цензор мой. Он говорит, мне здесь неудобно, мне вот так неудобно. Но если родилась музыка, она говорит, ну где-то завтра, послезавтра слова будут обязательно. Она чувствует это, чувствует и еще как бы подталкивает, дает стимул. А говорит, какая тема будет? Я говорю, шуточная. Шуточную песню легко преподнести. Она вот у меня любит на сцене еще и потанцевать. Я говорю, Лен, ну, может, не стоит? Потом скажешь, что-то болит, что-то защемило. Нет, просто она на сцене находится в угаре. Потом, когда уже выступаем, понимаем, зачем мы это делаем. Да чтобы людям было веселее. А давайте вот покажем. Прямо вот вчера у вас родилось, а сейчас мы прямо здесь за столом симпровизируем. Если это возможно, конечно. Леночка, знаешь слова? Всю ночь учила. Я хотела отдохнуть, в море покупаться, клятву я себе дала, чтобы не влюбляться. Я лежу на берегу, просто загораю, вдруг проходит мимо парень, и я замечаю, а на море, на волнах белые барашки. Ох, влюбилась в меня рыжие кудряшки. А на море, на волнах белые барашки. Ох, свели меня с ума рыжие кудряшки. Вот проходит день второй, клятву позабыла, а на третий поняла, что я полюбила. Нет ни моря, нет песок, на волнах барашки, а парнишку милого и его кудряшки. А на море, на волнах белые барашки. Ох, свели меня с ума рыжие кудряшки. А на море, на волнах белые барашки. Ох, свели меня с ума рыжие кудряшки. Вот так вот запросто на ваших глазах рождаются хиты. Вот не случайно у нас здесь лежат диски. Это все диски принадлежат Владимиру и Елене. И они дома умудряются на домашней студии, на простенькой, на инструментах, на простеньких записывать вот эти диски. Вот в этом диске 18 произведений. Причем все до одного авторами являются они. И в этом диске 19 произведений. Тоже авторами являются они. Я вам больше скажу. У них еще материалу еще на целый диск. Они планируют его выпускать даже на 2 диска. Вот видите, как здорово. Работа непочатый край. Работать на заводе некогда. Надо музыку писать, правильно. В одном из этих дисков есть песня «Рыжая». Моя любимая песня. Есть. Классная песня. Я предлагаю послушать ее нашим телезрителям. Это чудо песня. Рыжая? Рыжая. Куст ракиты над рекой, а в траве кузнечики. Я одела сарафан, оголила плечики, подарила солнце мне рыжие веснушки. Зашептались за спиной бабушки-старушки. Рыжая, рыжая, ах, рыжая, бесстыжая. А я отвечу хоть кому, что верная одному. Рыжая, рыжая, ах, рыжая, бесстыжая. А я отвечу хоть кому, что верная одному. У мамани волос русый, папа черный, как цыган. На год в море уходил, а потому что капитан. Рыжим был сосед Василий, но я-то здесь при чем? А пусть шушукаю да бабули, они знают, что почем. Рыжая, рыжая, ах, рыжая, бесстыжая. А я отвечу хоть кому, что верная одному. Рыжая, рыжая, ах, рыжая, бесстыжая. А я отвечу хоть кому, что верная одному.
нас любит, а мы не виноватые. Будет полный дом детей, щечки, конопушки. Что мне скажете тогда, бабушки, старушки? Рыжая, рыжая, ах, рыжая, бесстыжая. А я отвечу хоть кому, что верно я одному. Рыжая, рыжая, ах, рыжая, бесстыжая. А я отвечу хоть кому, что верно я одному. Рыжих надо всех любить, не дразнить, не обижать. И как редкий вид людей книгу красную писать. Будут под охраною мальчики, девчушки. Ну и пусть мне говорят бабушки, старушки. Рыжая, рыжая, ах, рыжая, бесстыжая. А я отвечу хоть кому, что верно я одному. Рыжая, рыжая, ах, рыжая, бесстыжая. А я отвечу хоть кому, что верно я одному. Ребята, у вас вот все так здорово получается. Песни сочиняются, стихи сами по себе придумываются. А вот костюмы для концертов где вы берете? Тоже сами. Вот как. Мы Да. заказываем, Болванку. как мы называем их, просто болван. А потом Это форма. я придумываю образ и расшиваю своими руками. Вот так вот. Все Всё пальцы сами. искала. И прежде чем мы попрощаемся со зрителями, мы хотим сказать, что мы получаем ваши письма, мы внимательно их прочитываем, и обязательно будет отдельная передача по этим письмам. Мы постараемся учесть все просьбы и ответить на все ваши вопросы. Пишите нам. Адрес у нас очень простой. Город Челябинск, площадь Революции 4, ОТВ «Искры камина». Сегодня в гостях у нас были Володя и Елена Кривошеевы. Мы благодарны вам за участие в съемках сегодняшней передачи. А завершаем мы нашу передачу хорошей, доброй песней. Я речка. Я как речка, ты на правом берегу, а на левом то сердечко, по которому грущу. Берег левый, берег правый, между ними я бегу, то ли слева, то ли справа, где любовь свою найду. Реченька, реченька, брод не перейти. Берег левый, берег правый, как судьбу свою найти. Реченька, реченька, брод не перейти. Берег левый, берег правый, как судьбу свою найти. Разобраться нету сил, как прекрасны наши встречи. Упрекну себя в одном, то направо, то налево. Мы всегда идем втроем. Реченька, реченька, брод не перейти. Берег левый, берег правый, как судьбу свою найти. Реченька, реченька, брод не перейти. Берег левый, берег правый, как судьбу свою найти. И на правом берегу, а на левом то сердечко, по которому
на две реки, берег левый, берег правый остаются позади. Реченька, реченька, вброд не перейти. Берег левый, берег правый, как судьбу свою найти. Реченька, реченька, вброд не перейти. Берег левый, берег правый, как судьбу свою найти.